Возле диканевской колонии Юрия Чернышенко встречают его друзья и побратимы из 92-й бригады. Помилование разведчика с позывным «Муравей» награжденного за спасение украинских солдат под Иловайском ожидались нетерпением. Защите, как и Юрию, пришлось поволноваться. До последнего не было ясно, если разведчик в списках фамилий в указе президента не было. Все решил звонок из Киева. 24 июня глава государства освободил Юрия Чернышенко от дальнейшего отбывания наказания. Об этом разведчик узнал от начальника колонии. Я благодарю я не мог ничего сказать потому что честно знаете такой э, какой-то шок и я не мог ничего говорить то есть как-то вот знаете честно до речи был потерян на определенное время вот какое-то внутреннее приятное волнение и вот такое состояние что правда восторжествовала Решение комиссии по вопросам помилования в отношении Чернышенко было единогласным. Справедливости Юрию пришлось ждать 13 лет. В начале 2000-х дело Чернышенко и его друга Плешкова стало одним из первых в Харькове по торговле людьми. Молодых людей обвиняли в отправке в Россию украинских девушек для занятия проституцией. Дело вызывало много вопросов еще на этапе досудебного следствия. А в суде оно, по свидетельствам защитника Чернышенко, стало просто разваливаться. В пользу явной подтасовки говорили и попытки правоохранителей решить все с помощью денег. По свидетельству Чернышенко, служители закона требовали за его свободу 20 тысяч долларов. Юрий отказался, и Киевский районный суд, несмотря на все свидетельства, осудил его на 10 лет лишения свободы с конфискацией имущества. Далее было возвращение дела на новое рассмотрение решением апелляционного суда, решение Страсбургского суда в отношении незаконного ареста Чернышенко и подтверждение своего первого решения Киевским судом в конце 2012 года. К слову, кассационная жалоба на этот приговор до сих пор не рассмотрена, но теперь у Чернышенко появился реальный шанс снять с себя все обвинения. Это дело просмотрели в Киеве, сказали, оно шито белыми нитками. Это не мои слова. Вот, и это дело надо срочно пересматривать, и оно должно быть полностью, будем говорить так, превращено, будем говорить так, в пыль, из какой его, будем говорить так, сфабриковали. Бороться с системой защитникам муравья придется не только по старому делу. Пока без движения находится и уголовное производство, связанное с пытками, которые применяли сотрудники СБУ в отношении Юрия Чернышенко. В сентябре прошлого года неизвестные выкрали разведчика прямо из дома и пытали в течение трех дней в подвале. Силовики старались выбить признание о причастности Чернышенко к подрыву группы волонтера Эндрю Андрея Галущенко. Ничего не добившись, сдали его в военную прокуратуру. На данный момент Чернышенко проходит по этому делу как потерпевший. Приділяни і другі його фігуранти силовики, віки, примінявши питки. Ну далі допроса самого потерпівшого по словам защити діла, пока так і не здвінулась. Нещодавно адвокати знайомилися з матеріалами справи. В справі немає аж нічого, справа не передається до суду. Працівники СБУ, які э, знущалися над ним э, досі на свободі. Не знаю, працюють вони в органах СБУ чи ні, але я їм бажаю, щоб вони були тут. Чтобы да. они опинились за гратами наибличим час. Но пока борьба ненадолго откладывается. Чернышенко хочет увидеться с родными. В люботине его ждет мама, и поговорить по душам со своими боевыми товарищами. Среди планов возвращение на фронт. Но тут все будет зависеть от состояния здоровья разведчика и помощь своим побратимам. Оксана Анчепаренко, Андрей Домовой, агентство телевидения новости.